Здравствуйте, дорогие гости моего канала и мои подписчики. Сегодня я предлагаю вашему вниманию расклад, что скоро случится. Будем смотреть, кто на пороге, что на пороге, да, что сейчас, что будет, кто в дороге, чем дело кончится, чем сердце успокоится и что всему конец положит. Я вам анонсирую, у меня новая колода Ленорман на 108 карт. Очень красивая колода, я от нее в восторге, спасибо, это подарок. Ленорман расширенная версия, очень расширенная версия на 108 карт. Я ее пока на канале использовать не буду, я ее откладываю на месяц на личные расклады. Сейчас как раз самое время делать расклады на год. Кто там сомневался, думал, все откладывал, самое время, пока она вот наш пищит, так хочет рассказывать, поэтому рекомендую, если есть желание, заказывать в описании под видео мой вайбер и электронная почта. Жду вас, с радостью вам сделаю расклад личный. Итак, 3 варианта, все как обычно. Здесь вишневые, здесь лиловые, для кого это важно, и золотые мечты Ленорман. Итак, и я приступаю. Давайте посмотрим первый вариант. По срокам загадываем не более 2 недель. Ну, в принципе, как и обычно я делаю, да, такие расклады. Недели на 2, не более того. Итак, что у вас сейчас? Это как некая сигнификация, да, что вас сейчас беспокоит? Давайте посмотрим. Итак. Так, вы хотите закончить какой-то денежный вопрос, да? Я бы сказала это, ну, назвала это так. Тут книга говорит о том, что, да, хотите завершить под крест, завершить, да, и здесь либо тайну какую-то, связанную с деньгами, закрыть раз и навсегда. Может быть, обучение, да, обучение и деньги могут быть такое, да, то есть потратить наконец-то уже на курсы, которые вы давно откладывали. Сейчас, в преддверии Нового года, может быть, вы действительно думаете, вот с 1 января, вот с Нового года, и я пойду учиться, либо я закончу курсы там какие-то, я пойду, что-то такое, может быть, да, то здесь... что сейчас вас беспокоит? Деньги, завершение какого-то процесса, и карта книга говорит о том, что, да, вы хотите перевернуть эту страницу, здесь может быть обучение, здесь может быть открытие какой-то тайны, какой-то информации, да, а также может быть, что вы хотите перевернуть какую-то страницу своей жизни, и может быть связано это с чувствами. Рыбы имеет значение 2, это и деньги, и чувства, да, это чувство пресыщения, хотите, надоело вам уже что-то, пресытились вы чем-то, вы хотите перевернуть главу книги, больше не утопать в этих чувствах, в этих эмоциях, поставить толстую жирную точку. Здесь также может быть, что вас беспокоит скорее сокрытие какой-то тайны, либо открытие, да, вы ищете какую-то информацию, недостающую вам, это может быть и обучение, это может быть и просто поиск необходимой информации о том, как получить финансы, да, важно, это может быть и работа, кстати, крест может быть наша ноша, то, что мы тянем, да, поэтому здесь может быть и поиск работы тоже как таковой, да, то есть сейчас вас беспокоит это, потому что денежки нужны, хотите больше зарабатывать, здесь может быть об этом, то есть сейчас вас скорее это беспокоит. Давайте посмотрим, что будет, то есть в ближайшее будущее, в ближайшие 2 недели, что к вам придет. Радость, новое начало, новое начинание, да, для вас, скажем так. Слушайте, триумф и победа, получение подарка, но здесь скорее какая-то новость, либо радость, которая даст вам ключи к решению какого-то ключевого важного вопроса. Откроет вам дверь, да? Новое начинание, новое дело. Просто ребенок, это может быть и приятной новостью о том, что вы победили. Вы выиграли в конкурсе, вы получили... Кстати, может быть радость от того, что вам подарили недвижимость, да, ключ может иметь такое значение. То есть что-то, куда вставляется ключ. Это может быть машина, это может быть квартира, это может быть просто там что-то, да, с ключиком. Может быть такое. То есть здесь скорее придет триумф и победа, завершение какого-то, возможно, ключевого вопроса, да, и радость от этого. Может быть, наоборот, придет новое счастье в виде подарка, в виде недвижимости, в виде движимости, да, той же машины тоже может быть. А здесь может быть и радость от того, что, да, открываются какие-то двери, и для вас это триумф победы. Это может быть новая работа, это может быть новое знакомство, здесь может быть все что угодно. Под этим ребенком входит нечто новое, которое приносит вам
новые возможности, открывает перед вами дверь в победу, в триумф, в получение желаемого, да. То есть здесь скорее, ну, по карте букет это может быть как подарок, так и просто триумф и победа над недоброжелателями, либо над конкурентами. Здесь может быть об этом. Что в дороге к вам? Давайте посмотрим, что к вам идет. Так, ну смотрите, выпала ваша бланка, вы смотрите на звезды, вы смотрите на работу. Здесь может быть повышение по должности, да. К вам идет звезды, звезды на погоны, повышение, исполнение заветной мечты. Здесь может быть также и какие-то, кстати, звезды это повторение сценария, рутина. И карта Як, если у вас вообще нет работы, то здесь может быть такое, что вас снова позовут назад на работу, да, то есть карта звезды говорит о рутине, о том, что это возвращение, это бег по кругу, это какой-то сценарий, это все то же самое. Поэтому здесь может быть такое, что снова позовут на работу, потому что карта якоря сигнификация работы. Также карта якоря это, скажем так, некая ситуация должна устаканиться, некая ситуация должна прийти к некой стабильности. Да? Карта якоря это стабильность, к рутине, к стабильности. Поэтому, скажем так, к вам в дороге некое успокоение, умиротворение, да, и, возможно, даже возвращение в некую рутину. Если у вас были какие-то метаморфозы, если у вас были какие-то нервяки, да, это все заканчивается, приходит некая стабильность и уверенность в завтрашнем дне. То есть вы тут смотрите на исполнение заветной мечты и на работу. Кто или что на пороге? Давайте посмотрим. Кто входит в вашу жизнь или что входит в вашу жизнь? Так, входит некий мужчина. Это может быть покровитель. Входит он через общество, общение, через интернет. Здесь может быть, смотрите, дерево. Давайте уточню просто, какой сферы это касается. Так, в вашу жизнь действительно входит некое новое начало, новый человек, возможно, не из ваших мест. Для одиноких здесь может быть такое, что вы познакомитесь, но карта сада не всегда говорит о интернете. Это может быть через общих знакомых, познакомитесь с мужчиной властным, сильным, возможно, это будет ваш покровитель. Он идет для роста и развития, он идет как для рода. Да? Дерево – это наш род, это то, с чем мы связаны корнями. Поэтому здесь может быть такое, да, что входит новый человек, для того, чтобы вы поставили новую цель и строили семейное счастье. Для тех, у кого есть уже семья, да, у кого есть мужчина, здесь может быть, что в вашу жизнь действительно приедет какой-то родственник, потому что карта дерева говорит о родственных связях, да, то есть он через общих знакомых вам сообщит о том, что он едет. Здесь возможно действительно, что к вам на пороге некий медведь, мужчина властный, сильный, мужчина, новый руководитель в работе тоже может быть, но тогда это для вас какой-то вызовет некий рост по карьере. Здесь и вас затронет, да, то есть смена руководства и вас каким-то образом затронет тоже. Потому что карта сада все же это наше окружение. Хотя дерево это то, что связано с нами корнями, поэтому у кого как проиграется. Ну и дерево это, конечно же, рост. Поэтому если смена руководства будет у кого-то, и родственник никакой к вам приехать не может, потому что как такового, да, мужчины у вас нет, то тогда это смена руководства, а вас это как-то поднимет по служебной лестнице, повлияет вашему росту и укоренению в должности, либо в той работе, на которой вы есть. Чем дело кончится? Давайте посмотрим для вас, чем дело кончится. Слушайте, ну вы закончите, результат какой-то получите. В казенном доме, карта башни, это карта работы казенного дома или какого-то учебного заведения, лечебного заведения, да. Здесь получите какой-то результат. Отрежете уже этот казенный дом, допустим, да, и ваше сердце возрадуется. Здесь однозначно результат будет окончание, завершение, сбор урожая, скажем так, да. Здесь может быть об этом. То есть какой-то казенный дом. У кого-то работа, у кого-то решение финансовых проблем в банке, у кого-то решение
каких-то там, да, может быть, вы где-то оформляете что-то через СОБС, через вы где-то оформляете что-то через СОБС, через какие-то казенные дома, да, что-то может быть такое. Здесь завершение, ваше сердечко порадуется. То есть вы наконец-то закончите, получите результат, и ваше сердце порадуется. Вот этим дело кончится. Давайте посмотрим, чем ваше сердце успокоится. Хотя здесь уже карты сказали, да, что вы что-то завершите с казенным домом, и ваше сердце успокоится. Ну все же. А вот сердечко ваше чем успокоится? Тут уже, возможно, какие-то разговоры. Смотрите, а здесь сердечко, я именно так и сделала, да, упор на сердечко, скорее о любовной сфере. А сердечко ваше успокоится разговорами с мужчиной из прошлого. Либо же с мужчиной, на которого вы злитесь. Да? Может быть, вы не разговариваете с кем-то, может быть, вы поссорились с кем-то, может быть, какой-то мужчина выводит вас из себя просто, потому что карта тучи часто говорит о том, что это именно вспыльчивость, да? Это такие легкие всплески эмоций, скажем так. Здесь ваше сердце успокоится тем, что вы поговорите, тем, что вы объяснитесь, тем, что вы, скажем так, разъясните ситуацию, да, и введете, внесете ясность, скажем так, введете какое-то понимание, что и как нужно делать. Тут может быть об этом. Если мужчины у вас нет, то здесь будет знакомство с мужчиной, либо разговор с мужчиной из прошлого. Тучи иногда говорят о том, что это прошлое возвращается. Либо же будет знакомство с мужчиной, но посредством почему-то телефонного звонка. Это вызовет у вас бурю эмоций, тоже тучки говорят об этом, да. Но здесь может быть, человек ошибется номером, может быть, кто-то из ваших знакомых ему даст номер, может, он по работе вам перезвонит, допустим, да, и это вызовет у вас бурю эмоций. Поэтому здесь скорее сердце успокоится разговором с неким мужчиной. Ну и что всему конец положит, давайте посмотрим. Так, ух ты, колечко, партнерские отношения, начало нового дня. И привязанность, дружба, верный товарищ и друг. Слушайте, здесь партнерские отношения. Для кого-то любовные. Начало нового дня, нахождение верного, преданного мужа, друга в первую очередь. Для кого-то партнерские отношения на работе, новые партнерские, да, то есть это новый договор, новая должность, новый сотрудник, новая, новый покупатель, новый контрагент какой-то, да. Здесь действительно очень перспективное знакомство, новое перспективное партнерство, который будет серьезно надолго. Этот человек может вам стать другом, этот человек будет действительно помощником, да, причем в этой колоде это как раз собака такая служивая, поэтому здесь действительно надежный, верный друг в вашу сторону приходит. Поэтому чем все дело закончится? Какими-то партнерскими отношениями, которые будут достаточно перспективными, как минимум на год, если мы говорим о дружбе либо о партнерстве в работе, да, и действительно привязанность, долг, обязанности, да, а если в любовной сфере, то верный товарищ и друг идет для брака. Новое солнце на горизонте встанет, это для тех, кто одинок. Поэтому вот такие перемены у вас на пороге. А я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, вариант номер 2. Двоечки, давайте посмотрим, что вас сейчас беспокоит. О чем ваши мысли, что в ваших думах, что в вашем окружении происходит, да, то что вас сейчас беспокоит непосредственно. Так. Уже колода торопится говорить. Я решила эту колоду переворачивать. То есть и прямом, и перевернутом положении будем смотреть. Так интереснее. Итак, давайте смотреть. Что вас сейчас беспокоит? Не мужчина, а мужчина. И, скажем так, здесь вы думаете, здесь, скорее всего, вы перестали думать об одном мужчине, начали думать о другом мужчине, но здесь это не важное, не ключевое значение для вас. Смотрите, возможно, у вас есть мужчина, о котором вы недавно думали. Вы переживали, вы думали, да, вдруг появляется новый мужчина с каким-то ключевым предложением, но вы понимаете, что, скажем так, ваше внимание переключилось. Может быть, еще когда вы сейчас обеспокоены поиском действительно мужчины, но вы ищете мужчину, временного, либо мужчину, это может быть все что угодно, это может быть, мне нужен новый работник, мне нужен, да, не мужчина для брака, мне нужен не мужчина ключевой, мне сейчас нужен слесарь, у меня вот-вот сломается замок, либо ручка дверная дома отломается, да, что-то такое может быть. То есть вы в поиске, вас сейчас беспокоит не мужчина серьезный, а мужчина временный, мужчина мачо, да, здесь может быть, да, что вы для себя решили, все, никаких замужеств, ищу любовника и больше ничего, никаких мне
мне надо ключевых мужчин, ничего мне не надо. Просто ключ перевернутый. У вас нет ключа к решению какого-то вопроса. Вам для этого нужен какой-то мужчина. Да? То есть вы ищете временного мужчину, вы ищете, это может быть буквально сотрудник, это может быть человек, который вам поможет в каком-то вопросе. То есть вам нужно что-то отремонтировать, отдать в ремонт машину, не знаю. Вам нужен просто работник какой-то на вашем предприятии. Вы, допустим, да, ищете, вот у вас уволился сотрудник в вашем отделе, часть работы перекинули на вас, а вы не справляетесь, у вас нет ключа к решению этого вопроса, вы поэтому быстренько ищете сейчас какого-то мужчину не для брака, не для серьезных отношений, а вот как бы, ну, то есть не мужа. Я не ищу мужа, я ищу мужчину, у меня нет ключа к решению какого-то вопроса. Вам нужна информация, которую вам может дать мужчина. Но почему-то вы думаете так, да? Либо же, возможно, вам дал мужчина какую-то информацию, у вас нет ключа к решению этого вопроса, и вы ищете сейчас, кто бы вам в этом помог. Вы почему-то думаете, что какой-то мужчина вам в этом может помочь. То здесь вас скорее это беспокоит. Что ж, давайте смотреть, что будет. Да? Главное или важное событие, или самое яркое событие в ближайшие, сейчас немножко подвину вот так, в ближайшие 2 недели. Итак, что будет? Так, ну могу сказать, что вам придется немножко подождать, да, что будет ожидание, которое не будет вызывать у вас особо эмоций, и не могу сказать, что вы прям будете сидеть дома и ждать, сложа руки. Здесь, скорее всего, карта дома перевернута, да, то есть не будет никакой стабильности, не будет никаких нервов, не будет дома, но тем не менее мне нужно будет ждать, да, то есть произойдет какое-то событие, которое не могу вас сказать, что вас расстроит, разочарует, либо вызовет бурю эмоций, не могу сказать, что оно вас привяжет к дому, может быть, вы действительно рванете откуда-то из дома, не могу сказать, что сильно и радует вас это, либо расстраивает, нет, не скажу этого, здесь возможно, что будете ждать решения с недвижимостью, да, с какими-то решением вопросов с домом. Но это не будет вас абсолютно... То есть вам сейчас не до этого. Вы решили отложить этот момент, и как бы он решится лишь позже. Да? То есть вам, допустим, скажут, да, мы там вашу... Ну, не знаю, какой это может быть. Это может быть, вы ищете дом в аренду, может быть, вы ищете помещение в аренду, да, что-то связано с домом, но вы сейчас решили это отложить. То есть через 2 недели только это решится, и вы по этому поводу особо не нервничаете, вы решили, ладно, все. Я как бы понимаю, что сейчас на это нет смысла ставить ставки. Сейчас просто не время, нужно подождать. Поэтому что будет? Разрешение какого-то вопроса, связанного с недвижимостью, со стабильностью, с домом, но вы сами отложите его на потом. Да? И эмоций по этому поводу у вас абсолютно никаких не будет. Ни радости, ни счастья, ни переживаний. Да? Может, вы решите для себя. Так, я больше не думаю об этом, я подумаю об этом завтра, как сказала Скарлетт О'Хара, да? И просто отложите. Здесь скорее об этом. Какие-то вопросы с домашними, с недвижимостью, с решением вопросов в доме, да, может быть, вам действительно надо что-то отремонтировать, вы не можете найти мастера, понимаете, что сейчас, ну, просто бесполезно кого-либо искать. Никто не приедет. Вы решите, ладно, все, не нервничаю, потом этот вопрос решу. Сейчас пока не горит. Да, то есть, может быть, каким-то образом разрешите этот вопрос, он гореть не будет, и вы отложите его на потом. Здесь может быть об этом. То есть, все, что связано с домом, с недвижимостью, с теми, кто находится в вашем доме, вхож в ваш дом, с жильцами, с родными, с близкими, да, вы просто решите, я нервничать пока не буду, я отложу. Давайте посмотрим, что в дороге. Что идет в вашу жизнь, но как бы пока еще не придет, а просто вы узнаете о том, что кто-то, что-то собирается входить в вашу жизнь. Кто или что собирается войти в вашу жизнь. Так, здесь действительно, смотрите, в вашу жизнь войдут по кораблю. Здесь может быть приезд, но это не издалека, и это не ваше окружение. Здесь либо родственник кто-то приедет, да, либо же может быть такое, что вам сделают предложение, что вы скоро поедете, но не так уж и далеко и не к знакомым. Странная какая-то такая получилась триада. Но давайте спросим. То есть карта корабля — это постановка новых целей, отправление к новым берегам, путешествие. То есть вы вскоре узнаете о путешествии. Но куда? Недалеко. И не к знакомым.
А куда? И не в лабиринт, и не в большое, ну, скажем так, общество, да, иногда лабиринт показывает коллектив, общество большое, да, и не в большое общество. А куда же вы собираетесь поехать? За триумфом, за победой, за красотой, за здоровьем, да, за... Как на подарок, кстати. Может быть, вам сделают подарок в виде какой-то путевки, либо скидки на какие-то там спа-процедуры. Может быть такое, да. И это будет недалеко, это будет для вас недорого. И как бы, ну, вы просто узнаете о том, что вам дарят сертификат. Вас предлагают вам какую-то поездку, да. Это может быть и как подарок, и как просто какая-то поездка, которая тоже для вас будет как сюрприз. Но это не так далеко, и не в большой компании, и не с знакомыми. Это либо родственники, либо вообще левые люди. Это как будто, знаете, выиграть где-то, не знаю, там в Инстаграм выиграть где-то какой-то сертификат или еще что-то. То есть тут как бы об этом. То есть вскоре вы узнаете, что вот вас ждет какая-то поездка. Но тут триумф победы, либо что-то связано с красотой и здоровьем. Хорошо. А кто или что у вас на пороге? Кто или что войдет в вашу жизнь в ближайшие 2 недели? Но это будет не родственница и не женщина. Здесь может быть что? Ну вот карта метла может говорить о том, что войдет человек подтянутый и атлетического сложения. Это не женщина, то есть это мужчина. И это не, ну скажем так, здесь может быть действительно приглашение куда-то в тренажерный зал. Здесь может быть такое, что это сертификат, не так уж и далеко, и небольшой будет там зал, да, может быть такой. Просто карта метла говорит о... Кто или что входит, это может быть действительно тренажерный зал, какие-то занятия, какие-то тренировки, потому что метла – это очищение организма, это повторяющиеся движения, часто это, да, подтянутое, красивое тело. Но это придет не от женщины и не от родственницы. Это может прийти от мужчины. Это может прийти и не из казенного дома. А откуда это придет? И не неожиданно. Вы знаете, о чем речь. Угу. То есть, судя по всему, это придет. Может быть, от мужчины родственникам, может быть, от мужчины, но вы не относите его как к сексуально привлекательному партнеру, да. Здесь может быть и не из казенного дома, и неожиданно. Вы знаете, о чем речь. О чем же речь? Вы об этом думаете. Да, вы об этом думаете. То есть, кто или что на пороге? Мужчина не очень сексуально привлекательный, могу сказать так, да, то есть вы думаете об этом мужчине. Это не будет неожиданностью для вас, вы ждете от него звонка, сообщения, хотя, в принципе, по карте, может быть, и будет неожиданно, но вы думаете о нем. Вы о нем думаете, и здесь может быть такое, что да, у вас либо был конфликт, либо вы сейчас в конфликте с ним, да, и вы как бы ждете. Я не могу сказать, что это прямо на пороге. Он, возможно, и появится к вам на пороге. Вот это будет неожиданностью, да. То есть здесь может быть об этом, что это будет неожиданностью, потому что вы о нем думаете, и вы как бы ожидаете его, но то, что он появится, вот это может быть неожиданностью, потому что, в принципе... А с чем он придет? Ну, это не будет скрыт, это не будет тайной. Он сразу скажет. И что он скажет? Что он вам не друг.
Ну, может, любовник, может быть, ну, а вы хотя не рассматриваете его, да, как сексуального партнера. Он вам скажет, что он уже не привязан, кстати, может быть и такое, что он уже не в браке, может быть, либо что он уже где-то не работает, да, то есть карта собаки – это привязанность, служба, дружба. Он уже не дружит, он уже не в браке, это если, да, придет какой-то мужчина, ранее был не свободный. Это может прийти мужчина или звонок и сообщение от мужчины, о котором вы думаете, который скажет, я уже там не работаю, либо же, да, я разорвал какие-то отношения. То есть он скрывать ничего не будет, но он может прийти к вам и сказать, я не хочу быть твоим другом, я хочу быть твоим любовником, допустим, да, либо я хочу быть, либо я хочу быть, но не вижу тут, как, конечно, каких-то перспектив. Хорошо, а кем ты хочешь быть? Да, да, да. Любимым человеком я хочу быть. Я не хочу быть твоим другом. Но вы его почему-то не рассматриваете как сексуально привлекательного. Здесь очень может быть, что какой-то друг, и вдруг неожиданно вы его знаете, вы о нем думаете, он не из казенного дома, и для вас не будет неожиданностью поздравления от него, но он вдруг неожиданно откроет для вас тайну, да, то есть скрывать не будет, что он не хочет быть вашим другом, он хочет быть любимым вами человеком. Здесь, может быть, откроется какой-то тайный поклонник, о котором вы знаете, о котором, может быть, вы и догадываетесь, что у него какие-то чувства. Может быть такое, что и не догадываетесь, это для вас будет неожиданностью. Ну, а может, его признание будет неожиданностью. Здесь может быть тайный поклонник какой-то. Очень может быть. Что же, интересно, интересно. Чем дело кончится? Давайте посмотрим. Перемены. Не будете вы по этому поводу заедаться. И будет какой-то, да, окончательный результат. То есть перемены в отношениях будут. Вы не будете ссориться, вы не будете по этому поводу, да, мышиную возню начинать, вы не будете по этому поводу грызться, да, либо же пытаться въедаться в это все, какой-то вот мельтешни не будет. Вы решите сразу поставить, разъяснить, да, карта коса говорит иногда о отрезании, иногда говорит о том, что необходимо внести ясность, перенести, да, давайте посмотрим, чем дело кончится, результат-то какой будет, то есть по косе будет результат какой? Ух ты, обновление, исполнение желания, получение желаемого. Карта колодец часто говорит именно об этом. Ну, значит, будет обновление. Может быть, старый друг вернется, старый любовник вернется. Но однозначно вы решите, что пора внести ясность в ваши отношения. Ну, то есть или он потребует, или вы в конечном итоге решите внести ясность. Да? То, что для вас будет неожиданно, однозначно. Здесь карта обновления. Все же карта колодец – это получение желаемого, получение необходимых ресурсов, обновление. Поэтому здесь я боюсь, что вы сразу решите расставить точки над «и». Ну и чем ваше сердце успокоится? Что это не чувство, что это легкий шанс судьбы и это не партнерство. Я думаю, что вы все же его отрежете. Если это мужчина, вы действительно не рассматриваете его, да? То есть не будет партнерства, не будет чувств, а по клеверу это легкие отношения без обязательств. Но вот ваше, скажем так, сердце успокоится тем, что я не вижу с ним брачных отношений, я не вижу с ним чувственных отношений, я вижу с ним легкая дружба, общение, приятное времяпровождение, не более того. И что всему конец положит? Давайте посмотрим. Не будет ни подписания брачных контрактов, не будете вы к нему присматриваться еще и давать какое-то время, не будете вы кидать в эту гавань якорь. То есть этого всего не будет. Вы решите, что нет. Здесь ничего серьезного, и мне как бы такие отношения не нужны. Потому что якорь — это кинуть якорь в эту гавань, да, заякориться с этим человеком. Нет, вы решите, нет, я не хочу с ним идти в тихую гавань. Я не хочу с ним серьезных отношений, контрактов и росписи, да, допустим. Я не вижу его. Не хочу к нему присматриваться, не хочу его под лупой изучать. Здесь скорее
дело все положит конец, то что вы этого всего не захотите. Ну, наверное, в ближайшие 2 недели это чуть ли не самое значимое, даже не значимое событие, а то событие, которое вызовет у вас бурю эмоций. Да? Тут даже если вы в браке, если у вас есть какой-то мужчина стабильный, вдруг появляется ваш друг, который оказался и не друг совсем, а он, оказывается, вас любит, то это вызовет у вас бурю эмоций. Как бы вы не любили своего партнера, если он у вас есть, да, вы все равно будете поражены тем, что вы не видели очевидного. Хотя карты говорят о том, что вы его знаете, и вы о нем тоже думали, но я не думаю, что вы думали в любовной сфере. Вы все же решите отрезать этого мужчину, да, потому что вы не будете видеть с ним перспектив. А кто одинокий, ну, тут тоже получается, да, не Федот, да не тот, наверное. Потому что нет, вы не будете рассматривать его как потенциального партнера. Хотя вы сейчас, если вы в поиске, то вы ищете мужчину как раз не для брака. Тут можно было бы на него посмотреть, да, со стороны не для брака, но вы почему-то решите, что нет. А почему? Почему он вам не подойдет? Хитрый лис. Не звезда. Но тем не менее, ну, кстати, как карта всадника может говорить о том, что для вас это как бы, да, будет действительно неожиданность, потому что всадник — это новое начало, новые перспективы. Но и почтальон, да, известие такое, ну, это не то, о чем я мечтала. Это известие не то, о чем я мечтала. Здесь может быть об этом. Либо же может быть такое, что у вас уже на горизонте появился какой-то мужчина, да, как бы место немножко занято, потому что здесь может быть, что уже есть какой-то мужчина, а этот мужчину вы не будете рассматривать. Ну, во-первых, потому что по лисице действительно не совсем понятный экземпляр, да, может быть, сам себе на уме, хитренький такой. Может быть, вы ему не доверяете, а может быть, потому что у вас уже сейчас кто-то вот наклюнется вот-вот или уже наклюнулся. Ну что ж, вот такой расклад сегодня был для вас. Необычный немножко, но я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших троечек. Итак, вариант номер 3. Давайте посмотрим. Что сейчас вас беспокоит, что в ваших мыслях, планах, сомнения, переживания, думы, о чем думаете? Угу. Луна. Сомнения по поводу конфликта, очищения организма, окружения, да, то есть карта метла. Вымести ненужное, лишнее. Может быть такое, что действительно Луна говорит о какой-то женщине, у вас конфликт с Луной, а Луна — это родственница, женщина с вами связана какими-то родственными узами. Итак, давайте все же спрошу, что вас сейчас беспокоит? Перемены в обучении, либо вскрытие какой-то информации, которая дает вам много каких-то шансов. Смотрите, произошли какие-то перемены, вскрылась информация, которая открыла вам какие-то шансы, какие-то судьбоносные подарочки маленькие, да, то есть много мелких шансов, много каких-то подарков судьбы. То есть вы сейчас об этом думаете. Может быть такое, что действительно у вас там сейчас, да, Луна, сомнения по поводу чистки, очистки организма, убирать, не убирать сегодня, допустим, да, то есть мысли могут быть буквально считываться. На данный момент вы думаете, блин, так не хочется сейчас убирать, да, а надо, потому что, ну вот, как бы, здесь может быть об этом. Вот так бы хотелось, чтобы все само собой, да, расставилось на места. Ну, такое иногда бывает. Иногда карта считывает буквально. Иногда бывает такое, что нет. Это глобальное. Конечно, Луна тогда говорит о сомнениях, о том, что нужно чистить организм, о том, что нужно заняться спортом, допустим, по метле, либо сомнения о том, а может пора вычистить свой ментал, окружение, да, то есть, может быть, избавиться от чего-то, от кого-то. То есть, ну, метла может вымести все что угодно. Ну, а думаете вы скорее о переменах, связанные с обучением, скрытием какой-то информации, которая вам недавно открылась, да, и это дает вам какие-то шансы, и вы думаете, брать или не брать. Но по клеверу могу сказать, что брать стоит, потому что если судьба что-то дает, значит, вы заслужили, вам это нужно на данный момент. Поэтому произошли какие-то перемены, вскрылась информация, которая открыла вам сейчас какие-то шансы, а вы, видать, по этому поводу сомневаетесь. Не сомневайтесь, берите. Давайте посмотрим, что будет. Важное событие в течение 2 недель. Письмо издалека.
о том, что можешь приезжать к нам в гости. Это может быть виза, это может быть, да, карта Аиста и гора говорит о пределах вашего населенного пункта. Письмо, точнее, да, в этой колоде. Много писем, здесь может быть переписка, здесь может быть получение одного письма, документации, документов, пакета документов, договоров каких-то, приказов тоже, да, из-за границы может быть. Ну, то есть все, что связано с переменами к лучшему, получению официальных писем, преодоление препятствий, или же, возможно, это действительно из-за границы населенного вашего пункта. Хотя здесь может быть и буквально получение билетов на самолет, получение визы, открытие там, я не знаю, туристического какого-то, да, составление, допустим, туристического договора, то есть с турагентством какого-то, может быть и такое. То есть это будет в ближайшие 2 недели. Что в дороге? Что вы узнаете, что идет в вашу жизнь, но пока как бы еще не пришло, да, то есть вы только узнаете о том, что скоро вас ждут перемены. Какие перемены вас скоро ждут? Перемены в работе. Завершится что-то. Так, завершится заморозка. Здесь может быть такое, что дерево замороженное, да, в данной колоде только замороженное дерево. Здесь может быть, что перемены будут в работе. И кто сейчас усиленно работает, будет заморозка. Буквально вас ждет рождественские каникулы. Если вы работаете сами на себя, не будет клиентуры. Да. Кто не работает, тут наоборот будет рост и развитие, потому что как бы завершится замороженное дерево. Наоборот, вас ждет предложение какое-то, да, то есть все зависит от того, в каком статусе вы на данный момент закончится. Здесь в работе заканчивается какой-то статус, и, скорее всего, приходит важное судьбоносное решение, какая-то важная судьбоносная весть о том, что. Ну, по дереву здесь может быть рост и развитие, рост по карьерной лестнице тоже может быть, ну, а также развитие, укоренение вас в должности. Это может быть и предложение новой должности, новой работы. Поэтому, ну, вот это вы узнаете вскоре, что, да, может быть такое, что действительно вам сделают предложение, но нужно будет подождать. Дерево заморожено, потому что скажут, ну, там после рождественских каникул каких-то мы с вами свяжемся, и вы выходите на работу. Здесь может быть об этом, да, то есть некая стабильность придет, но ее нужно будет подождать. Давайте посмотрим, кто или что на пороге, а кто или что войдет в вашу жизнь в эти 2 недели. Мужчина входит в вашу жизнь. Мужчина Солнце. Так, в вашу жизнь входит некий мужчина, который может дать вам ключ к решению какой-то проблемы. Мужчина, который принесет в вашу жизнь новое солнце, новые перспективы, новое... Тут может быть все что угодно. Это может быть мужчина, который поможет вам подняться по карьерной лестнице. Это может быть мужчина, если вы одиноки, знакомство с которым даст вам ключ к решению своего, да, разрешению своего одиночества, закрытия вопроса. Здесь, если у вас действительно есть какие-то ключевые вопросы, не можете что-то решить, что-то найти, необходимого специалиста, необходимого сотрудника, не знаю. Тут может быть такое, что действительно в вашу жизнь войдет новый человек, новый сотрудник, новый помощник, новый коллега, да, то есть ключ, этот мужчина даст вам ключ и откроет новое солнце. То есть для одиноких тут чаще всего, конечно же, да, мужчина, который входит, ключевой, важный и всерьез и надолго. А вот те, кто в браке, у кого либо есть постоянный партнер, здесь действительно может быть разрешение какого-то ключевого вопроса при помощи мужчины. Он вам в этом поможет. Давайте посмотрим, чем дело кончится. Получением желаемого в полном объеме. То, о чем вы думали. И триумф и победа. Дело кончится тем, что вы получите то, что хотите. Для вас это будет триумф и победа. Для вас, и вы об этом думаете, вы вынашиваете какие-то планы, вы получите все в полном объеме. Здесь явно получение каких-то прекрасных результатов. Здесь может быть действительно выигрыш. Выигрыш да где угодно, в принципе. В суде, в конкурсе, на собеседовании, да, прохождение, прекрасное собеседование, выигрыш. Действительно, там в конкурсе на место может быть такое. То есть то, о чем вы думаете. Я не знаю, о чем вы думаете, но эти 2 карты говорят, что то, о чем вы думаете, это ваш триумф и победа, и это получение регалий, званий, погонов, это получение в полном объеме исполнения вашего заветного желания. Да, это может быть получение тоже дипломов каких-то, сертификатов, звезд на погоны, грамот каких-то, да, каких-то
дополнительных плюшек, скажем так. Это может быть и какие-то по букету, кстати, тоже может быть какие-то премии, доплаты, увеличение зарплаты тоже может быть. То есть благодаря вашим навыкам, благодаря вашим дипломам, благодаря вашему опыту, да, потому что вы действительно этого достойны, вам сделают оплату, вам сделают предложение новой должности, тоже может быть. Но вы думаете об этом, поэтому вы знаете, о чем речь, вы эту идею вынашиваете. Что ж, давайте посмотрим, а чем ваше сердечко успокоится? Домом. Смотрите, но здесь может быть такое, что, да, карта звезды, интернет, получение желаемого, исполнение желаний. Карта лисица здесь держит утку в зубах, поэтому вы получите то, о чем мечтаете. Связано это с домом, с недвижимостью, с домашними, с родственниками, с теми, кто вхож в ваш дом. Здесь король червей, да, может говорить о том, что ваша жизнь действительно придет любимый мужчина для дома, для брака. Может быть такое. То есть тут хороший улов в этом плане, да, потому что лисица всегда получает то, что она хочет. А здесь она держит именно какой-то хороший улов в зубах. Поэтому то, о чем вы мечтаете, вы получите. Но это связано с домашними, с близкими, либо с теми, кто вхож в ваш дом. Давайте посмотрим, что всему конец положит. Итак. Смотрите, вас ждет новое партнерство. Это ваша бланка. Не смотрите, что женщина в возрасте. Я разделила две колоды. Там молодые мужчина и женщина, здесь постарше. Поэтому это ваша бланка, это ваш сигнификатор. Вас ждет партнерство очень перспективное. Корабль говорит о том, что да, вы поставите новые цели, отправитесь к новым берегам. Корабль — отправление в новый путь. Корабль — достижение желаемого, достижение новой цели. Поэтому вас ждет какое-то партнерство. Это может быть и брачное партнерство, и получение, допустим, да, предложение руки и сердца, да, и отправление уже в семейные отношения. И партнерство, когда вы получите работу, если вы в поиске работы. И для вас это постановка новых целей, новой должности, достижения. Да? Это может быть и повышение по службе, потому что кольцо может говорить о том, что вы заключите новая должность, да, новый договор, новая запись трудовой. Для вас это новые цели, новое достижение. Поэтому могу сказать, что к всему конец положит некое ваше новое партнерство, которое даст вам новые цели, новые перспективы, новые достижения и отправление в новый путь. Этим, в принципе, все дело и кончится. Да? Этим ваше сердечко успокоиться, потому что здесь вы тоже получаете то, о чем мечтаете. Ну, вот такой сегодня расклад был для вас, и я вам желаю удачи и всего наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.